Мне кажется, что у всех есть такая одноклассница, которая всем все рассказывает. Ну вот, один раз я ударила эту одноклассницу, короче, ее звали Сабина, я ударила эту одноклассницу и, ну, тряпочкой чуть-чуть ее задела, ну, допустим, она пошла все пожаловалась, а я потом учительнице все сказала, что да, она же такая, она все время всем рассказывает. Я сказала, что я нечаянно ее ударила. И вот. Ну, короче, я только сказала, и она меня, и учительница меня отпустила, ничего я не сказала. Только вместо того, чтобы она молчала, она мне сказала, ну ладно, она так с улыбкой посмотрела. И короче, потом Анна, короче, эта девочка, ее звали, ну, которую звали Сабина, она на всех нарвалась со своей лучшей подружкой, которую к нам привели вот сейчас, во 2 класс. И вот. И она, в общем, она у них, в общем, она сама нарывается, она уже даже у нее был парень в детстве, ну, в 1 классе в садике, и ждите 2 часть.